Когда мы оказались в лесу, мы наткнулись на сильно раненого оленя и решили ему помочь. Мы добывали для него еду и приносили ему, чтобы он поскорее набрался сил. И спустя некоторое время олень поправился, и мы решили проследовать за ним, чтобы узнать, куда он пойдет. И нам надо было поторопиться, так как он что-то учуял. Он бежал очень быстро, и мы еле успевали за ним. Но мы уже догадывались, куда он направляется. А направлялся он к тому, кто его ранил, чтобы вновь сразиться с ним.